Всем доброго дня. Снимаю вновь интересный проект камин контрабас. Вот. Почему вновь снимаю? Потому что предыдущее видео я записал, но не было удовлетворения в цветах. Вот. Сейчас я лично убеждаюсь, насколько цвет меняет все. И вот эта задача выполнена уже в черно-бронзовых, красных цветах. И совершенно другое восприятие, совершенно другое ощущение объекта. Вот он, красавец, наш контрабас. Не играющий, но горящий. То есть мы придали другой смысл. И эстетическое удовлетворение уже на более высшем показателе. Пишу видео для канала. До новых встреч у огня. Всем мира и добра.